условия. Люди есть, людей нету. Вот мы видим, что бывает, когда люди исчезают. Природа просто захватывает это, уничтожает все. Но у природы это не требует. Главная суть природы научить людей выживать в таких условий. Бо природа настолько жестокая, и своей жестокостью она вырабатывает людей, примется до самовыживания, до прогресса, до науки. Люди должны чинить красоту, потому что это не вещь. или поздно все, что красивое, исчезнет, останется только пустота космическая, и наши знания, технологии и ценности, что мы от природы взяли. Мы должны понести это дальше. садика, такой немного где никого нет. Да, первый задак, когда, когда я пришел туда, я полгода честно ничего не ел. Одна еда была яблочки у меня. На, на втором месте я ежика съела. Вот я, я животных люблю. Спасибо. Вкусные! Не... А самое интересное, как курчата. Только лупить тяжело, колючие. А, вы... а вы три съедобные, но там мяса мало. Там, они костявы, хорошие бобры, конечно, по вкусу, но надо правильно приготовить. Потому что, ну, по но не потому что бобры донесут красную книгу после этого. Я там, я там и живу, в принципе, я там расстроился. Когда бабка зашла, спросила, а зачем мне вообще съед? Тогда еще меня признать не было. За это время у меня уже три ветряка стоит, с двумя генераторами, и дальше я генератор еще там. Там аккумуляторы делаю. Там видите, там ручной. Да? Что я еще больше генератор. Я могу и телевизор смотрю, там, и интернет, но ноутбук, все, связь есть. Ну, практически я живу в вроде, но я не оторван от мира людей. Я единственно людей вижу по телевизору. Это я за столько Не, у меня кто-то 15 каналов показывает. Не российские. Нет, честно говоря, российские послабо. Я люблю разносторонние новости. Кто мне с чем не забирать. Ну вот еще, может быть, прежде чем мы дадим аудитории